Всем привет! Находимся опять в лесу. Сейчас приготовим что-нибудь вкусненькое. Вот у нас снежок растаял. Сейчас идем к местостояночке. Будем готовить костер и еду. Есть шегальтан. Вот, а есть еще какая-то, вот не помню, как называется, на белой. Там рисунки там. Священное действие. Да, это жертвоприношение. Мясо у нас уже варится. Сейчас посмотрим. Да, образуется пенка. Сейчас кипит бульон. И все, будем складывать овощи. Так, чистим картофель. Попался, конечно, у нас он не очень. Ну, сейчас все лишнее срежем. Что-нибудь у нас, конечно, останется. Картофель режем крупно. Части на 4, на 5 можно. Мелко крошить смысла нету. У нас все же лесная похлебка. Ковка аналогично. Режем крупно. И обязательно выливаем в костер. Пока у нас варится бульон, заварим немного травяного чайку с ягодами. Чай у нас сегодня с облепихой. Пошли до места, нашли кустик. Сорвали парочку веток. С собой у нас есть сахареная вишня. Сейчас сделаем, попьем. Добавляем немного сахареной вишни и клюквы. Сейчас это дело все заварим. У нас будет ароматный чай. Ага. И заливаем это все дело кипяточком. Вот чаек у нас готов. Пробуем. Ароматный. Проверяем мясо на готовность. Вот есть такой щуп. Дружище мне сделал. Мясо готово. Можно доставать. Высыпаем вариться картофель, морковку. Листа. Щепеточку соли. Остальное подкорректируем по готовности. Черный перец. У меня тут белый перец, немного кориандра. Также добавляем. Также кольцом, полукольцом, без разницы. Главное не мельчить. Добавляем болгарский перец сладкий.
готовится относительно тоже долго. Морковка у нас, в принципе, подварилась. Сейчас перец. И еще немного подрежем. Ну вот, ребятки, пришло время попробовать на соль. Соли не хватает. Сейчас подкорректируем еще одной щепоточкой. Лук-порей. Отрезаем зеленую часть. Она в пищу не идет. Оставим птичкам и другим каким-нибудь животным. Нарезаем также кольцом. Жесткие части можно убрать. Вот и все. Дома разделочную доску, поэтому будем резать на бересте. Наша разделочная доска готова. Срезайте бересту всегда только с поваленных деревьев. Петровала и того подобного. Так, нарезаем мясо. Так, добавляем зелень. Таким варварским способом просто рвем. Не режем, просто крупными кусочками скидываем. У нас тут кинза и фиолетовый базилик. Это розмарин и тимьян. Много добавлять ни в коем случае не стоит. Очень ароматные травы. Буквально, чтобы был оттеночек легкий. Думаю, 3 вот таких части хватит. Чеснок. На такую 3, думаю, зубчика хватит. Все это. Ну вот, супчик у нас готов. И обязательно наш бульончик. Вкус перца, мяса, моркови, пряных трав. Это великолепно. Супчик у нас получился легкий, не такой жирный, как мы использовали не баранину, не гуся, легонький.